Начнем с того, что я никакая не звезда. Ну, я тебя назначил, ты никакая. Назначил тоже. Не хочешь, не бери. Король. Ну и ладно. Так, хорошо. Это же шутка, Я, неужели не понятно? я шутка. Я хочу с большим удовлетворением отметить, что несмотря ни на какие карантины, наши жиды не поредели, то есть наши ряды не пожидели. Ну, короче, нас не стало меньше. Нас не стало меньше. И это очень здорово. И Юлик сейчас перечислил всех юбиляров. И я в своем выступлении хочу еще добавить нескольких, но это будет чуть-чуть попозже. А сейчас, так как это все-таки Цветаевский костер, я хочу прочитать свое стихотворение о Цветаевой, о Марине. Разгулялась осень в Вашингтоне, расцветила краски и цвета его, ярко-колдовское межсезонье, и октябрь, и юбилей Цветаевой. Родилась в России, чтоб навеки времена презреть, и расстояние, бриллиант серебряного века, стало межпланетным достоянием. Жаль, Марина не было в Америке. Оболгали, вывезли в Елабугу и казнили, радуясь в истерике, что затмили, загасили радугу. Но нельзя, она на небосклоне яркостью горит неувядаемой. Осень разгулялась в Вашингтоне. Отмечаем юбилей Цветаевой.